Классный набор банок для хранения. В наборе 21 баночка объемами 1500 мл, 1000 мл, 500 мл и 150 мл. 60 наклеек с названиями продуктов и пустые поля для своих решений. Подходит для банок и крышек. Баночки украсят интерьер любой кухни. Отлично сохраняют вкус и аромат продуктов. Безопасный пищевой пластик без запаха. Удобное хранение круп, бобовых, печенья, сухофруктов, сладостей, сахара, муки, да всего что угодно. На баночках для специй удобная крышечка. Можно открыть и брать ложкой или насыпать через дырочки. Красота в удобстве и практичности.